Вот так вот был упакован товар, который пришел из Фокстрота. Видите, упаковка, коробка, которая находилась в этой упаковке. Ну и здесь написаны все основные функции пылесоса. Вот такой вот чемоданчик. Вот такой пылесос внутри коробки. Так непосредственно находится сам робот-пылесос и разные части к нему. Так, вот достали мы пылесос из коробки и смотрим все его детали. Видим, это для мойки пола, зарядное устройство. Дальше находится у нас док-станция, которая подключается зарядным устройством. И вот сам пылесос. Открываем пылесос, разворачиваем. Открываем верхнюю крышку. И внутри видим, что здесь находится контейнер. Вынимаем контейнер для пыли. Вот так вот. Контейнер состоит из двух частей. Это, собственно говоря, для пыли. Через это отверстие поступает пыль. Она спрессовывается где-то в середине. И когда мы ее выбрасываем, нужно этой щеточкой вот так вот вытирать. Потому что здесь очень чувствительный фильтр. Таким вот образом почистили. Щеточку положили в сторону. Опять берем, складываем и захлопываем. Для воды сюда наливаем воду, и тогда можно будет им мыть. Обратно вставляем в контейнер, закрываем крышку. Если надо нам мыть, подсоединяем вот эту насадку. Ну и все. Когда будет подключена док-станция, разворачиваем это подключение. Берем, подсоединяем док-станцию. Давайте разберем момент, когда правильно нужно подключить док-станцию. Берем вот сюда, подключаем шнур, вот так вот, сюда в эту ячейку вставляем и закрываем. Таким образом, все очень хорошо и компактно упаковано, сделано. И тогда вот берем и подключаем сюда вот док-станцию. Док-станция у нас уже подключена. Берем пылесос. Пылесос сам тоже ставим на док-станцию. Он уже нам сообщил, что готов заряжаться. А теперь рассмотрим нижнюю часть пылесоса. Смотрим вот сюда. Раскрываем эту крышку. Вынимаем шнек. Этот шнек может наматывать волосы, потому надо смотреть очень. Ну, пылесос сам сообщит, если будет эта проблема. Значит, опять берем сюда, ставим шнек. Вот так вот надеваем и защелкиваем. Смотрим сюда. Это насадка для мытья пола. Снимаем ее вот так. Видите, она вам сообщает, что насадка была снята. Вот если так, опять сообщает, что насадка прикреплена. Значит, снимаем насадку. И когда произвели мытье пола, берем эту насадку. Она как раз прикрепливается вот так вот. И да, вот так вот аккуратненько ее снимаем. Сняли, постирали, высушили. Вот, берем опять. И аккуратненько ее надеваем. Спереди пылесоса находится сенсор. Вот показываю крупным планом. Видите сенсор вот такой. И как видите пылесос мигает оранжевым цветом. Это значит то, что ему пора на зарядку. Самое интересное это подключение к смартфону. Считываем QR-код. Считываем QR-код. Переходим на сайт. Высвечивается My Home. То есть умный дом.
Переходим к загрузке. Загрузилось приложение MyHome. Кликаем на зеленую иконку. Настраиваем. Вам там будут разные подсказки. И вот получается вот такая вот картинка. Гоша. Мы его назвали Гоша. Перед вами открывается на экране вот такое. Зона, длительность, аккумулятор. То есть там написано, сколько метров квадратных он убрал, сколько длительности было по часу, по времени и какой заряд аккумулятора. И здесь вот он рисует карту. Нарисовал, и по этой карте он все время ходит. Ходит и работает каждый раз. Вы можете даже сохранить такую карту, и когда только Гошу включаете к работе, он начинает работать. Спускаемся ниже, здесь кнопка старт. Нажимаем, если на кнопку старт, тогда Гоша запускается. И кнопка док-станция. Это когда вы хотите его вернуть назад, чтобы он заряжался. Опускаемся еще ниже. И видим настройки всасывания. Бесшумный, стандартный, средний, турбо. То есть какие хотите, можете выставить. Я вот поставил стандартный. Уровень воды можно определить. Низкий, средний и высокий. У меня выставлен средний. Вы какие захотите, тоже можете выставить уровни. Вот если сюда нажимаем на эти три точки, видим сами настройки. Вы можете настроить все, что хотите. И голосовые настройки. Например, если кликнем сюда язык. Какой язык должен быть у вас? Например, у меня выставлен русский язык. Дальше опускаемся. Имя устройства, как видите, я вам уже говорил, Гоша. Можно управление местами назначить. Видите, гостиная, спальня. Все это я запрограммировал. И когда надо, тогда Гоша убирает на этих разных территориях. Так, запускаем пылесос. Пылесос запустили с функцией влажной уборки. Это он выехал на ковер. Уже изменилось его звучание. Слышите, более мощное. Когда поехал на ламинат, совсем другой звук при работе. И вот видите, как он оставляет следы мокрые. Впереди идет сухая уборка, а сзади влажная. Вот он разворачивается, как будто бы буквой S. И каждый раз обрабатывает новый участок. А теперь мы отправим пылесос на док-станцию. Приостанавливаем. И отправляем его на док-станцию. Вот он ищет, как ему зайти нормально на док-станцию. А те, кому понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Будет еще много интересного.